1. Осьминоги – мастера побега. Они умеют открывать банки, выбираться из аквариумов и даже маскироваться, меняя цвет и текстуру кожи, чтобы сливаться с окружающей средой. 2. Сердце голубого кита весит как автомобиль. Оно может достигать веса около 600 килограммов, а его удары слышны за несколько километров. 3. Коровы имеют лучших друзей. Исследования показали, что коровы привязываются к другим коровам, и если их разлучить, уровень стресса заметно повышается.